Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы поговорим про swap. По-английски замена. И речь пойдет о замене двигателя. Вопросы задаете много, часто. В каких случаях стоит делать swap и в каких не стоит. Я попробую коротенько ответить на эти вопросы на основе своего личного опыта, печального в основном. Итак, стоит ли в это ввязываться? Ну, во-первых, ввязываться в замену мотора стоит только в том случае, если автомобиль еще довольно долго прослужит и если эта замена мотора не перекрывает стоимость самого автомобиля. В случае, если это так, то есть у вас есть какая-то очень старая машина, дышащая на ладан, скорее всего гнилая, мотор сдох совсем, и вот вы хотите какой-то свап сделать. В таком случае ни о каком свапе речи идти не может. Просто поменяйте мотор. То есть купите контрактный, такой же, от этой же машины, не меняйте его на другой какой-то лучший или что-то. Просто вот поменяйте, если он по деньгам адекватный, ездите дальше. Потому что вы вложитесь в свап, вы вложитесь в него глобально, и машина как не стоила ничего, так она ничего стоить и не будет. Какое-то время она еще проковыляет, потом развалится совсем, и эти деньги, которые вы потратили в свап, будут в этой машине похоронены. Вот, поэтому, конечно, делать свап имеет смысл на машинах живых, бодрых, на которых вы собираетесь много лет ездить. Второе. Собираясь делать свап, идите по пути, по которому все уже до вас сходили. Не нужно изобретать велосипед. То есть, например, есть какой-то автомобиль. На него в качестве заменного мотора принято ставить мотор какого-то другого автомобиля. Ну вот есть там, я даже не знаю, какой пример привести. Ну, не знаю, там вот УАЗ, да, вот есть УАЗ, и там, по-моему, в Нижнем ставят на него дизеля, ставили, по крайней мере, дизеля от Исудзу, допустим, да, вот обращайтесь к тем же ребятам, они этот мотор по проторенной дорожке втыкают и помогают с оформлением, например. Я не знаю, кстати, есть они сейчас или нет, но вот там 10 лет назад были, да. Брать какой-то двигатель, вот у вас, знаете, самый худший вариант, какой бывает, вот достался откуда-то какой-то мотор, вот он есть. Вы про него ничего не знаете, ни про состояние этого мотора, ни про то, как его ставить на эту машину. Вот у вас есть машина, и вы хотите в нее этот мотор вкрячить. Ребята, это потребует огромного количества капиталовложений, и не факт, что все это вообще получится. Почему? Ну, потому что сам мотор – это верхушка айсберга. Вот мотор в стоимости свапа, ну, это треть, иногда меньше. Почему? Да потому, помимо мотора, вам потребуется трансмиссия. Даже если мотор идет с трансмиссией сразу, вам потребуются следующие вещи. Во-первых, вам нужно это интегрировать в автомобиль. То есть для этого потребуются некие работы по перемещению подушек, потому что мотор просто так, вот болт в болт от другой машины совершенно точно не встанет. Значит, вам нужно будет как-то на раме все это переваривать. Это не всегда просто и совершенно точно не дешево. Если вы все делаете своими руками, там попроще, но опять же, ребята, это надо уметь делать, это довольно специфичные работы. Вот. Итак, вы этот мотор с коробкой как-то интегрировали. Значит, сразу вам нужны новые карданы, ну, потому что эти карданы у вас по длине не подойдут с вероятностью там 99%. Эти карданы надо перерезать на другую длину, отбалансировать или вообще взять от другого автомобиля и тоже изменить их размеры, отбалансировать. Это, в общем, тоже не дешевое удовольствие. Потом под капотом вам придется поменять довольно много. Ну, потому что новый мотор потребует, скорее всего, однозначно нового радиатора. Да? Если там есть какие-то электрические дела, то потребует еще и там изменений по электропроводке. Потом вам нужно этот двигатель как-то подружить с панелью приборов, что тоже может оказаться проблемой, потому что датчики, скорее всего, будут некорректно. То есть приборы на панели будут некорректно отображать показания датчиков. И со всем этим тоже придется что-то делать. То есть вот это все на круг выливается в довольно большую сумму. Например, замена двигателя на Nissan Patrol, обычно ZD30 меняют на TD42. Вот это стоит 700 тысяч. Не у меня, ребята, я ничего не продаю. Вот есть фирмы, которые этим занимаются, вот это столько стоит. Можно попробовать перехитрить природу и сделать самому, получится дороже. То есть, в принципе, любой свап, ну это как правило, ну это 500 000. Ну это просто вот от этой цифры все начинается, а там дальше как пойдет.
Я тоже, когда делал себе свап на китайца, я ставил трель турбированный вместо родного бензинового мотора. Мотор мне достался за 110 тысяч. Я посчитал на калькуляторе, ну вот 250. 250 и все. Ну, ребят, 500 000. Ну, все равно потом получилось 500 000. Когда я купил все, что необходимо, когда я устранил все косяки, когда я доделал 30 раз то, что не доделали на сервисе, когда я перебрал и поменял все навесной на этом моторе, получилось 500 000. То есть вы должны изначально смотреть на это широко открытыми глазами. Это очень большое капиталовложение. И здесь такая же история, ребята, как с покупкой старого автомобиля. Мы про это уже разговаривали. Это новый в кредит. То есть вы покупаете машину за 200 тысяч вроде как, а потом раз и 500 000 в нее за год как-то влетело. То же самое и здесь. Вы вроде как решили заморочиться со свапом, вроде как все это получалось недорого. У вас машина там номинальной стоимостью 300 тысяч, вы на 500 000 попадаете с этим свапом, весь в долгах, а машина как 300 тысяч стоила, так и стоит. Или вообще она стоит еще 250. И вообще еще сам сейчас легализовать надо, это тоже деньги, потому что вообще официально менять мотор на мотор более низкого экологического класса просто запрещено. А, как правило, под свапом мы подразумеваем установку какого-то надежного старого механического двигателя вместо современного электронного. То есть это тоже все проблема, это тоже нужно узнавать заранее, обо всем этом договариваться. И, как я уже сказал, в очень большом количестве случаев, вместо того, чтобы связаться со свапом, проще вот эту машину продать, купить другую машину с более-менее подходящим под ваши условия двигателем. Это в результате на круг может получиться дешевле. Опять же, ребят, если вы заморочились со свапом и поставили мотор не от этой машины, у вас получилась куча каких-то переходных деталей, которые существуют в единственном экземпляре и изготовлены для того, чтобы вы смогли этот мотор подружить с этим автомобилем. Соответственно, эти запчасти, если они выходят из строя, надо как-то делать заново, потому что нигде их совершенно точно не купить. То есть свап, безусловно, имеет право на жизнь. Но он имеет право на жизнь, как я уже говорил в начале, ребята, это я уже так подытоживаю, в тех случаях, когда это проторенная дорожка, когда понятно, как этот мотор интегрировать, когда понятно, чего это потребует, когда совершенно, поскольку это уже много раз делалось, понятна стоимость этой процедуры. То есть вот в таком варианте заморачиваться стоит. В остальных, ребят, я бы с этой процедурой на вашем месте 3 раза подумал перед тем, как связываться. Это, собственно, все, что я хотел сказать сегодня. Сегодня получилось коротенько. Видите, мы отошли немножко от нашей рубрики долгих разговоров. Вот. Но это, собственно, то, что я хотел вам рассказать. Удачи вам, здоровья вам и вашим близким, хороших путешествий и до будущих встреч.